Всем привет-привет! Привет, Мы семейная пара докторов, я педиатр, а я лор-врач. и сегодня мы с вами поговорим про то, что волнует практически всех. Не практически, всех. Родители так или иначе сталкиваются с кашлем у детей, и это является иной раз очень-очень большой проблемой. Но надо сказать, что кашель не всегда это болезнь. И довольно часто это даже совсем не так. Но именно кашель очень часто пугает. Поэтому мы сегодня расскажем, какие виды кашля бывают. Мы сегодня расскажем, чего действительно нужно бояться и все-таки обратиться к профессиональной помощи специалистов. И когда, наверное, стоит отпустить ситуацию, понаблюдать и просто ждать. И в конце мы скажем, когда необходимо не гадать, а лучше обратиться к врачу. Так что поехали. Вперед. И прежде чем что-то говорить о кашле, и уж тем более вырабатывать механизмы для того, чтобы с ним бороться, необходимо понять, что такое кашель. И кашель является защитным механизмом. Кашель – это рефлекс. Обратите внимание, кашель – это рефлекс. Если это рефлекс, то с ним очень сложно бороться. А рефлекс, он для чего-то нужен. Он нашей матушкой эволюции для чего-то придуман. И придуман он для того, чтобы происходила очень физиологическая, очень правильная, очень мягкая очистка организма, а именно того, что находится у нас в ротоглотке, в носоглотке, то, что туда залетает, попадает, аллергены, вирусы, голимая грязь какая-нибудь, да, для того, чтобы мы очистились, то есть эвакуировали это содержимое из нашего организма прямо на самом его подлете. Поэтому кашель – это никак не диагноз, кашель – это никак не болезнь. И, конечно, он бывает разным. У нас, вы прекрасно знаете, бывает сухой кашель, да, он чаще всего бывает при ОРВИ. Бывает влажный кашель. Это тогда, когда слизь уже начинает отходить, когда все влажнеет, когда все эти аллергены и вирусы, они просто обволакиваются этой слизью, и она эвакуируется. Кашель бывает лающим. Лающим, когда у нас сужаются бронхи, когда у нас сужается трахея, сужается рота и носоглотка, сужается, и воздух с трудом проходит, и мы слышим вот этот свистящий компонент, лающий компонент. И кашель бывает, конечно, остаточным. Остаточным, который долго, вяло текущий, достаточно часто бывает при респираторных заболеваниях. Этот кашель остаточный. Да, кашель – это защитная реакция организма. Не всегда это требует какого-то экстренного и оперативного вмешательства. Иногда просто следует понаблюдать и понять этот кашель. Главное, не торопиться с сиропами, таблетками от кашля. Или вот эта вот просьба родителей всегда: а что нам от кашля? От кашля вы нам что-нибудь назначите? Не всегда это помогает. И не всегда это действительно нужно. Поэтому давайте мы с вами запомним одну простую вещь, одну простую истину. Не каждый кашель – повод для паники. Не каждый. Так все-таки давайте подведем некий такой маленький подытог, когда необходимо нам обратить внимание на кашель. Есть такие красные флаги, их назовем, когда ситуация требует контроля. Первое. Кашель сопровождается затрудненным дыханием. То есть ребенок во время кашля еще и с трудом дышит. И это даже слышно на расстоянии. Стоит на это обращать внимание. Когда опять-таки мы слышим свистящие, хрипящие, очень грубые звуки, когда ребенок опять-таки с трудом может вдыхать и выдыхать. Если у нас температура будет держаться свыше 3 дней, свыше 38, и при этом кашель не проходит, стоит также обратить на это свое внимание. Если, когда кашель уже закончился, но он снова вернулся через какое-то время, это даже без насморка он возвращается, опять-таки стоит обратить на это внимание. Ну и, конечно, когда ребенку совсем плохо, когда он очень вялый, он отказывается от еды, он не хочет играть, он не улыбается, эмоции у него просто-напросто плач и отрицательные, капризничает, то стоит опять-таки на этот кашель обращать внимание. В таких ситуациях, о которых рассказал Геннадий Александрович, может быть ларингит, ларинготрахеит со стенозом, бронхиолит, тяжелое достаточно заболевание, коклюш. Это не редкость в нашей жизни. Он не прошел, никуда не делся, он продолжает шествовать. Это астма, бронхиальная астма.
Она иногда не диагностирована и очень часто манифестирует просто респираторным заболеванием и периодическим кашлем. Это какие-то виды аллергии, аллергических ринитов, аллергических риносинуситов. И, конечно, здесь вариант подождать, само пройдет, не проходит. Здесь нужна профессиональная помощь, здесь нужен полноценный осмотр врача, здесь нужно, возможно, понадобится обследование, постановка диагноза, а возможно исключение диагноза со всеми вытекающими отсюда последствиями. Поэтому запомните, пожалуйста, эти поистине красные флаги. Вот тогда-то к врачу и обращаемся. Если вас что-то тревожит, если кашель пугает, если кашель вернулся, затянулся, если он вас просто достал, не гадайте. Напишите нам онлайн, 15 минут разговора, будет без очереди, без потерь времени и гораздо спокойнее, чем поиск днями в интернете. Ссылка на консультацию будет под этим видео. Те, кто нас знает, те, кто с нами лично неоднократно проходил вот эти вот заболевания, прекрасно помнят, что мы всегда пациентам говорим: лучше напишите, лучше лишний раз спросите. Это будет спокойнее для вас, спокойнее и полезнее для ребенка. Это будет мир и счастье в вашей семье. Не будет лишнего повода для обсуждения скандалов, раздоров, споров и так далее. У нас и так этих поводов предостаточно. Поэтому формат онлайн-консультации в этом случае, чтобы разобраться, чтобы получить квалифицированную и профессиональную консультацию персонализированно к вашему ребенку, преломить весь этот мировой эволюционный багаж знаний для вашего ребенка, это как раз формат онлайн-консультации. Мы рядом, чтобы объяснять и не пугать. И на этом сегодня все. Еще впереди целая неделя разъяснения, обсуждения вопросов про кашель. Поэтому мы прощаемся с вами до следующего видео. Пока-пока. Пока.